Они меня обвиняют в непрофессионализме. Если я хотел бы жить, никто бы не узнал бы сейчас. Когда я заходил, детей дома не было, в течение 5 минут они за мной зашли. Опнели что-то наорал на них, и вот так они что-то ругались. Один такой момент, шум. Когда я вышел, они там, то есть она держала за волосы, не так держались. Может быть, они дрались или Сакал защищалась, я точно не могу сказать. В какой момент это все произошло, я честно не помню. Она и ножом, я увидел у нее нож. Этот нож я увидел у Сакалки, и у меня, я тоже держал этот нож, но отбирал или разнимал, в какой момент я не помню точно. Она сказала, убью, угрожала, матом ругалась, тварь. И ножом конкретно она достать хотела, я держал, пока его, Все, после этого у меня память как мутно, как сон, не помню точно. На воспроизведении вы тоже, получается, практически полностью показали, да, как это происходило. Что вы можете по этому поводу сказать? Я от первого показания полностью официально отказываюсь, так как я тот день, во-первых, в шоковом состоянии, и после того, как задержали меня, они, оперативными сотрудниками, пытали утром, водку пил, потом морально и физически, давление. На воспроизведении вы довольно-таки четко показываете события той ночи. Я примерно, я же говорю, помню, где лежали трупы. Я по этим местам показал. И то, что оперативные сотрудники мне примерно научили, я это сказал. В смысле научили? Вот так. Вот так, оказывается, убил, вот так бил, вот здесь бил. И видео мне показали, где я ходил. Каждый раз после сознания потери они мне сказали, тебя шантажировали или что-то хотел, или какие неприязны были. А потом и все начали лучшие варианты, это шантаж, так и скажи. Судебная экспертиза была проведена по поводу возможности вашего отцовства, где говорится о том, что, возможно, вы являетесь... У нас дружеское отношение было, и как еже, и не так. И помогал я, как вторая семья помогал, по возможности тоже. Приходил и в школу перевести, учебу поступить и так далее. А ребенок вас как называл? Салим? Байке. Байке называл, да? То есть папой он вас называл, нет? Нет. Скажите, вы участвовали в выборах депутатов, да? Да. Когда это было? 2021, Скажите, какие-либо денежные средства, там же вносятся же, получается, как избирательный фонд этот. Да. Какие-либо денежные средства, получается, на избирательную кампанию предоставлялись ли, получается, погибшие вам? Нет. То, что про денег, это все ложь и бред. Я никогда у нее ни копейки не взял. Я могу с уверенностью говорить. Скажите, пожалуйста, она у вас какие-либо денежные средства просила, брала? Да, брала. Когда и при каких обстоятельствах? Есть ли свидетели данного обстоятельства? Они брали сестренкой какой-то Айзат. Они пришли, очень срочно нужны деньги на неделю. 12 тысяч попросили. 12 тысяч чего? Долларов. У меня были 7-8 тысяч. Нашел, а остальные долг брал, отдал за неделю. Она написала на нее или на моего друга. На вашего друга написала расписку о том, что они взяли у вас в долг. Да. Кто написал расписку? Сестренка ее. Сестренка написала. После этого она, походу, не вернула, и они тоже она тоже заявление, она мне так сказала, заявление написала на нее. Ее закрыли и без пару дней, потом отпустили. Вы еще давали деньги? Да. Когда давали и при каких обстоятельствах? Которые последнюю квартиру. Сколько вы дали? 15. 15 тысяч чего? Да, долларов. Итого, получается, какая общая сумма была? 27. 27 тысяч она вам должна была, да? Она мне где-то 30 должна была. Инкриминирует вам то, что вы, получается, спланировав заранее, имея корыстные цели, умышленно, да, пришли. Что вы по этому поводу можете сказать? Что вы можете вообще по обвинительному акту сказать? Вы же ознакомились с обвинительным актом? Они меня обвиняют в непрофессионализме. Если я хотел бы жить, никто бы не узнал бы сейчас. Никакого у меня злого умысла не было. Я просто приехал поговорить, помочь